Доброго времени суток. Еду на Ладе Вести в метель. Время 3 часа ночи, полчетвертого. Ехать крайне тяжело. Дорогу практически не видно, метет очень сильно. Но фары справляются. Без противотуманок еду. На обычном дальнем свете. Дальний свет включил для того, чтобы видеть столбики, знаки впереди стоящие. Потому что если ехать на ближнем свете, ничего вдали не видно. А так есть какие-то хоть малейшие ориентиры, чтобы хоть немного ориентироваться в пространстве. Камера не передает, но снег летит очень сильно. Видимость очень плохая. Поэтому, если будете тестировать машину ночью в метели, пургу, лучше не тестируйте. Мало приятного и очень тяжело. Доброго времени суток. Тестирую Ладу Весту в условиях метели, пурги в ночное время. Время полчетвертого утра. Ехать крайне тяжело, ничего не видать. Еду на дальнем свете, так как на ближнем видно, в принципе, неплохо перед машиной. Но вдали ориентиры никакие не видать. А так хоть какие-то столбики, которые светоотражающие. Что-то видно и примерно понятно, куда ехать. Свет, стандартные фары, которые идут, в принципе, неплохие. Видать дорогу. Но ехать тяжко. Глаза очень устали. Метет. Камера этого не передает, конечно же. Как снег летит. Вот смотрите, переметы на дороге. Местами асфальт не видно. Получается, снегом замело и пелена сплошная идет. Не видно ни обочины. Обочина, получается, с дорогой она сливается вместе. Все в одно сплошное. Приходится сбавлять скорость и ехать, как говорится, на ощупь. Но тем не менее я уже проехал, получается, почти 100 километров в таких условиях. Ну и, конечно же, повторять такой тест машины никому не советую. И сам не буду. Потому что это очень опасно. Из-за плохой видимости. И опасно еще тем, что никто не ездит. Встречки практически нет. За 100 километров попалось только всего лишь несколько машин. Вот видите знак. Такие вот таблички, либо дорожные знаки вдали помогают маленько ориентироваться и примерно видеть ориентир, куда ехать, когда дорога сливается, как это сейчас вот происходит. Переметы, получается, как на дороге лежачие полицейские маленькие, только их очень много. Подвеска отыгрывает достаточно неплохо. Надеюсь доехать без происшествий, потому что ехать еще нормально, а дорога все хуже и хуже, переметы все больше, видимость практически нулевая. А вот и получается участок дороги, где все сливается. Радует одно, то что слева какой-то населенный пункт, и в случае чего можно будет дойти пешком и попросить о помощи. Дорога и кювет практически одно и то же. Проехал 90% пути. Осталось совсем немного.
Так, проехал самый легкий участок дороги, в кавычках, конечно же. Осталась финишная прямая. Всего 12 километров по убитой дороге. Чищенная эта дорога иногда. Обычная, получается, сельская дорога в России. Асфальтированная. Но, как ни странно, здесь дорога неплохая достаточно. Видно обочину, но ямы. Метель, получается, пурга сибирская с левой стороны дует. И обочину хорошо видать, тем самым ехать полегче. Посмотрим, что будет дальше. Вот, проехал пару километров, и сибирская пурга усилилась. Очень сильные переметы. Метет. Дорогу вообще практически не видно. Надеюсь, где-нибудь не слететь в кювет. Местами, где деревья прикрывают маленько дорогу, позволяет видеть дорогу. Никогда не думал, что буду рад дырам в дорогах, в асфальте. Потому что за счет этих дырок можно различить, где дорога проходит, а не где поле. Не знаю, видно, нет на камеру. Но за счет этих дырок можно легко различить, где проходит асфальт. Итак, я прибыл к месту назначения. Подведем итоги. Без сомнения, Лада Веста — это хороший автомобиль, который намного дешевле иномарок. Свет очень хороший. Местами, конечно, я не видел даже ни дороги, ни кювета, все сливалось. Но, тем не менее, доехал без проблем. Было видно дорогу, большую часть. Барханы и переметы. Пролетал, ничего не болтало, не водила машину, все было хорошо, идет мягко. И еще один вывод сделать хочу: не ездите ночью в метель сибирскую, это очень опасно для жизни и здоровья. Можно слететь, на дороге никого нет, никто не ездит. Темно на улице, хоть глаз выколи. И ветер, очень сильный ветер. Надеюсь, это будет для кого-то полезно, и никто не будет повторять это. Поэтому, потому что я настоятельно рекомендую этого не делать. Всем спасибо, всем до свидания.